Всем привет! Мы в мясном магазине, видите, кости по 19, обрезки сала по 20. Что там? По 29 селезенка. Двигаемся дальше. Так, это я говорила. 59 печенка. Курица 74 домашняя, я ее купила. 104 перепела, 109 утка. А вот так мясник разделывает свинью. И потом, конечно же, подороже продает. Полкилограмма обрези сала, 800 грамм шейки с головой куриной и пол курицы домашней 133. Вы тоже в детстве обгрызали корку хлеба, кирпичка? Только здесь белый, а у нас он был серый. Еще люблю это пирожное лето. Что мы сами, господа, в сравнении с давней-той прекрасной, и наша жизнь, и наши дамы, господа. Она и нынче, может быть, ко мне, как прежде, благосклонна, и к ней за это благосклонны небеса. Она, наверно, пишет мне, но постарели почтальоны, и все давно переменились адреса. Она, наверно, пишет мне, но постарели почтальоны, и все давно переменились адреса. Я говорил, что я не знаю, как это объяснить. Это не в том, что мне в тебе прям капец как чего-то не хватает, да. Возможно, я это не скрою, я хотел бы видеть чаще тебя более, знаешь, чтобы фигура была видна, как мужчина, мне это интересно просто. Саш, а шеф мне предлагает очень интересную работу. Перепись населения в Африке? Нет. Витя! Витя, ну сколько раз можно кричать? Черт бы тебя подрал. Что раскричали? Что, глухой, что ли? Даже книги не дают кричать. Сейчас, руку сглазить. Анализ цитирования как метод определения коэффициента информативности. Слышь? Слышу, замечательная тема. Нет, правда, Саш. Оказывается, очень сложная проблема. Прекрати. Огромное количество информации, понимаешь, новейшей, проходит мимо ученых. Понимаешь? Саш, Саш, ты слышишь, я с тобой разговариваю? Подожди. Саш, Ну куда трое? Это на один мяч. 8-11. действительно очень интересная тема, Саш. Ты знаешь, шеф говорит, что если я проведу эту работу до конца, то это будет... Витя! То это будет очень серьезная плюха и ряду профессорских физиономий. Знаешь, там очень интересная проблема. Ну что они делают в конце-то концов? Стоило ехать за 2 океана. Саш, я с тобой говорю. Вера, что за дурацкая манера лезть с серьезными разговорами в неподходящий момент? Где маму? Замолчи. Ты ему лучше портфель искал. Ага, разбежался, подскользнулся. Мам, я хочу детектив смотреть. Джули, Джулия, Джули, Джулия, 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 Джулия. Давно мы не ели мукбанг. Ну, салат, свежие огурцы, помидоры. Надеюсь, у вас вызывает это аппетит. Мне нужно такая петрушки и лучка свеженького и сельдерея, соль, сметанка. А это у меня скумбрия, знаете, можно запекать в духовке.
А можно немножко водички в сковородку добавить. И будет более полезно. Не забудьте посолить. Вот такая вот шкурочка. Давно не ела. $150 без скумбрия. Потому что мне даже курица тяжеловато. Не хотела вам мешать наслаждаться кваканием лягушек. Это была перед вами чайка на веточке. А вот и уточка приплыла. Завтра нужно будет взять с собой воду, обливаться буду и буду натираться жирной солью. Также загар лучше прилипает. А это рыбаки рыбу ловят. Конечно же, вы соскучились за козами. Кстати, их пастух сказал, что я пополнела. Да, а если это правда? Трамвайчик мой любименький. Людей мало, потому что день. Ну все, мои дорогие, помните, как было? Прохожу смело. Это озеро, которое зимой не замерзает. Здесь ключи. Слышите, как пахнет сирень. Нарциссы, тюльпанчики уже отходят. По центру вы видите моего короля, я в его королевстве. Вот так проходит эфир. Я тоже однажды уснула и храпела. А справа вы видите запись удалена. LifeMe зверствует, удаляет. Те, кто показал чуть больше декольте. Хочу вам сказать, что Инстаграм тоже зверствует. И меня заблокировали на 30 дней. Обратите внимание, в Facebook не могу войти. Переходим в Инстаграм. Здесь не обновляется лента. Добавлять не могу ничего. Ну что ж, до встречи через 30 дней. Звезд тоже так блокируют. Я звезда. А из-за чего меня заблокировали? Переходите на мой канал Неузахожая. Там видео про трагедию в Казани набрало 1100 просмотров.
То есть там 57 часов. Много комментариев. Возможно, в Инстаграме и здесь слишком дерзко высказывались. Мною было сказано ни слова. Так что обвинить меня в чем-то вы не сможете. Я сочувствую родителям погибших и не могу представить. Не дай Бог, чтобы кого-то это коснулось. Всем здоровья, благополучия и долгих лет жизни. Пока.